Сегодня я хотела поговорить о животных. Точнее, если сказать, то о издевательстве животных. Так, мы сегодня шли на гимнастику. Я шла на гимнастику. И у меня там сколиоз, проблемы. Я шла на гимнастику сегодня с мамой. И вдруг мы видим, как какой-то огромный здоровый мужик вот с такой ногой, можно сказать, не ногой, а лапой, толкает, не толкает, а бьет, переворачивает маленького котенка. Маленького котенка. Маленького котенка. Короче, я подошла, взяла этого котенка. Этот мужик уже ушел в машину, поехал. Мы, естественно, не будем за ним идти. Мы не успели на видео снять. Чтобы я сняла его лицо, показала бы, котенка показала бы, рядом сидящего пацана, который ничего не сделал, тоже бы показала. Смотрящих людей, которые там стояли, тоже бы показала. Просто, к сожалению, во-первых, зарядки не было, и во-вторых, мы не успели снять. Короче, вот. То есть он бьет котенка, он ушел. Я подхожу, беру котенка, на азербайджанском я скажу, потом на русском, может кто-то азербайджанский знает. Я подхожу, говорю: бaba, insafsız adamlar neyine desene can, баба. Рядом пацан сидит, говорит, tekerin üstünde gezirdi. Maşının altına düşmesin, ona göre getirdi bura. Я говорю, тайпина yok da, normal getirmek olmaz. А теперь я скажу на русском. Я говорю: Мася, что тебе эти бездушные люди сделали? Маленький котенок. Вот. И он говорит, чтобы он под машину не попал. Да я говорю, ну и пинками же нормально нельзя принести. Вот как люди любят врать, да? Шикарно. Советую вам так не делать, я уже 100 раз говорила. А наоборот, быть добрыми людьми, чтобы вас какие-то другие люди не называли бездушными.